улице 4 числа утра. Мы едем на другой конец Пензы, чтобы полететь в Москву. Ребят, мы летим в Калининград. Вот эта адская реклама светила всю ночь и не давала мне спать. Уезжаем из этого муха Саранска. У тебя есть Range Rover? Нет. У тебя есть iPhone? Нет. У тебя... Приехали в аэропорт. Тут, в принципе, все, это наша остановочка. Есть вилла? Нет. Тебя послать? Небо очень кроп, когда близко надо. Мои деньги оп. Ну, тут время прям мне... Мы приехали в Москву. Сидим в аэропорте. Скоро полетим в Калининград. Я забрал 10 по 10. Я место всему виной троп. Я метро, чаще, I'm gonna shoot you. Into the thick of it. Into the thick of it. Yeah. Into the thick of it. Raindrops. I'm an alien, here's a taser. Yeah, I'm shield. Yeah, whole lot of shields. Hey, и ты у тебя меня лишила кислорода. Мне не... И вот это дом бывшего главного архитектора Калининграда, бывшего главного архитектора Светлогорска, ныне руководителя своей собственной именно санаторно-курортная жизнь здесь, потому что здесь комплекс и минеральных ванн. Они вот в этом крыле. Когда мы пойдем с вами дальше, вот во втором крыле, там комплекс именно лечебной грязи, до сих пор еще старый. Ребята, мы уже давно заселились и уже давно сходили на первую экскурсию. Я вам поснимала, особо ничего не говорила, потому что, ну, как бы было и некогда. Вот. Сейчас мы хотим с мамой пойти куда-нибудь погулять. Потому что я даже фотки никакие не делала, так как там были всякие женщины по типу: Надя, сфоткай меня, пожалуйста, с пихтой. Вот, мне было неудобно. Адская лестница. Как в фильме ужасов. Да. Мы попали в пожар. Я забыла пауэрбанк. Мама меня должна ждать. Мама меня ждет. Где маме? Я не вижу мамы. Закинул нас, Ребята, сейчас поедем. Едем на лифте. Да, видел немало, надо тебя по глазам, эй. Твой взгляд это моя, и я шел будто по волнам, да ты... Вот мы пришли на главную площадь. Вот так здесь красиво. Мама. Вот так вот. Вот так вот. Вот так вот мы сидим. С мамой сидим. Сидим с мамой. Вот. Хороший у нас день сегодня получился такой. Не одни ресницы длиннее других.